Своя тематическая конференция, и большинство из нас находится в другом месте. Поэтому мы с организаторами решили ограничиться некой видеолекцией и добавить ее, дополнить ее презентацией. Я решила сакцентировать ваше внимание на некоторых шагах, которые помогут вам создать успешный интерфейс. Они достаточно простые и короткие для того, чтобы у вас все прошло максимально успешно. Есть одно основное правило и четыре ключевых шага, которые займут у вас не больше часа для Итак, первое, на что обратим внимание, это платание. Что это и зачем это? Каждый из нас знает, как в темноте пройти по своей квартире и добраться до кровати так, чтобы не упасть, не споткнуться, если все так, как есть. тот знает, когда у нас перестановка, мы начинаем спотыкаться и задавать себе вопрос, а что это было, а во что споткнулся. Также пользователи в наших интерфейсах знаем, что расположено за мой за той или иной Он знает, что знак вопроса – это то, куда он кликнет и получит справочную информацию. И если он видит в интерфейсе что-то новое, он начинает задавать себе вопросы, а что я там найду, а какая информация мне будет открыта, а смогу ли я потом вернуться назад. Ограничьте странные вопросы, странные вопросы для пользователя, и позвольте ему понимать, какую информацию он получит за тем или иным экраном, за той или иной программой. В этом вам помогут уже созданные паттерны, которые как минимум сократят вам время. Второе, помогут пользователю, который у вас уже опытный, так как он пользуется HTC Android, понимать, какие действия необходимо совершить для того, чтобы получить интересующую его информацию. Попасть на первый экран, получить справочную информацию, перейти к настройкам и так далее. Для того, чтобы вам было проще, в презентации есть ссылка, в которой вы можете найти все гайдлайны для необходимой вашей вам разработки под HTC Android. Обязательно просмотрите их на старте и возвращайтесь к ним в тот момент, когда вы в вашем интерфейсе начинаете прорисовывать какую-либо информацию для пользователя. Итак, первое – это гайдлайны, о которых мы помним и которые мы обязательно применяем. Не запретать велосипед, позволить пользователю знать, что он получит при том или действии. Это было правило. Второе это некий путь ваш, который займет у вас не более часа. При правильном подходе сэкономит ваше время при разработке и при прорисовке интерфейса. Начнем с первого шага. Первый шаг это мы пишем коротенькое предложение. Возможно было которая в нашей интерпретации звучит как юзкейс, некий вариант использования продукта. Я сочетаю то, что написала вам для примера, потому что не знаю, с какой тематикой вы будете работать непосредственно вы. И возьмите себе какой-то общий и переложите на свою тему, на своего пользователе. Итак, юзкейс. Аминь из глаз проснулся с утра, потёк свой глаз, не вставая с постели, зашел в приложение, чтобы восстановить вклад, в памяти О чем нам это говорит? Мы понимаем, кто наш пользователь, некий армейный глаз. Мы понимаем вариант использования продукта, лежа в постели с телефоном. То есть в тот момент, когда человек максимально расслаблен и еще не задумывается. И мы вот ключевая, ключевая цель, работы с вашим продуктом – это понять свое расписание на день, какое у него есть свободный время и на какие встречи ему необходимо не опоздать. Итак, Поиски, пропишите короткий вариант использования вашего продукта с учетом человека, на которого вы ориентируетесь, его цели и вариантов доступа и использования этого продукта. Вспоминая, сколько времени он потратит на свою работу, что он ожидает в этом виде и как он будет перемещаться по этому приложению. Итак, первый шаг – это написание короткого эскейса. Второй шаг – это сценарий. Тут у вас, возможно, несколько вариантов. Предложу вам два. Вы можете взять один большой ватман, какой-то один большой лист, и на нем бросать последовательность, последовательность экрана. И второй вариант, вы можете взять несколько маленьких листочков, каждый из которых будет являться экраном по навигации вашего пользователя. Что мы с ними делаем? Мы знаем наши точки входа, по идее это главная страница, и при этом мы не забываем, что главная страница для нового пользователя, который зашел впервые, и уже для авторизированного пользователя они могут быть разными, потому что информация может быть персонализирована, и ожидания у этих пользователей и потребности от этих экранов абсолютно разные. Мы помним, что у нашего пользователя есть цель, ту, которую мы описали в нашем дискейсе, и мы предполагаем, какая информация может заинтересовать его на каждом из этих экранов. Соответственно, мы прикидываем на каждом листочке или на одной последовательность экрана, и учитываем, какую информацию для пользователя мы можем там расположить. Информация будет исходить из тех потребностей, которые у пользователя, как вы предполагаете, возникают на каждом из этих экранов. Итак, мы прописали вариант использования продукта, мы прикинули экран. Что делаем в следующем шаге? Следующим шагом нам очень важно выделить потребности пользователя на каждом из этих экранов. Возьмем какой-то один экран, допустим, первый, мы располагаем там навигационную панель или некую библиотеку, или некое описание продукта, у каждого будет свой вариант. Вы размещаете там информацию, и дальше, так как времени на правильное вытаскивание потребностей у нас очень мало, мы проверяем на прочность то, что вы себе придумали. На прочность проверяем одним простым вопросом. Зачем? Представьте себе, что то, что вы нарисовали, увидел ваш пользователь, и у него каждому элементу, каждому переходу вопрос, зачем? Зачем мне это нужно? Зачем мне переходить по этой ссылке? Зачем мне это скроллить и так далее и тому подобное? Зачем мне это приложение вообще как таковое? Продумайте все вопросы, которые у вашего пользователя могут возникнуть на этом экране и дайте на них ответы. Если эти ответы являются часто используемыми, если они важны для, для вашего пользователя, то эти элементы правильные. Если вы не нашли ответы на вопрос, ну, что это лишний нет на странице, и вам надо просто-напросто выбросить, потому что вы будете иначе заставлять человеку интерфейс. Дайте ему самое важное, самое нужное, все остальное просто забудьте. Пользователь вам будет за это благодарен. Итак, по результату вы получите некий список потребностей по каждому экрану. Он важен, но этого недостаточно. Следующим шагом необходимо поставить акцент на его ключевой цели как -то. У вас есть некая конечная цель пользователя, та, которую мы прописали на первом шаге в сети. И мы смотрим на страницу и думаем, что нашего пользователя на каждом экране будет проводить, подводить к его конечной цели. По большому счету это установка приоритет. Но на каждом экране есть всего лишь одна жирная точка, которая мотивирует пользователя перейти на следующий экран. Найдите эту точку и сделайте на ней главный акцент. В результате вы должны получить по экрану последовательность точек на каждом экране. Одна точка, на которую пользователь однозначно обратит внимание и перейдет на следующий экран. И результирующим будет достижение его цели. Со следующими элементами поступите проще. Расставьте приоритеты, опять же, задавая вопрос, зачем, что максимально важно пользователю и доведите его до конца. В принципе, это все. Еще раз взгляните на ваш экран, посмотрите, по каким экранам человек идет, какие потребности у него возникают, какие вопросы у него возникают, и если на этих экранах ответы на эти вопросы. Увидите на этом, на каждом из экранов главный акцент, и попробуйте связать этот связанный рассказ по повествователем. Достаточно короткий. Если в написаном варианте это не больше страницы А4, 11 шрифтом. Вы должны получить бескомпромиссный сценарий поведения, сценарий ключевого пути вашего пользователя. Если у вас возникли по ходу повествования вопросы, а куда же все-таки он захочет перейти направо или налево. Но вам всего лишь нужно еще раз вспомнить о конечном цели пользователя и о том, что максимально близко и быстро подведет его к разрешению его потребностей и по большому счету к вашей цели, к успешному приложению. Проделали это с каждым экраном, и дальше можно приступать к реализации. Но здесь еще раз вспомните о паттернах, не о том, что надо человеку давать только то, к чему он привык. У вас нет времени отвечать на вопрос пользователя, а что я найду за тем или иным элементом. Или Поэтому используйте то, что уже есть, и вас ждет успех. Спасибо вам большое. Верю, что ваши интерфейсы...